Що давно своє професійне свято відзначали і усі працівники бібліотек про новації, зміни, які відбулись і чекають на усіх читачів. Ми поговоримо сьогодні з гостями студії. Представляю вам Світлана Бацамут, завідувачка відділу маркетингу Харківської обласної бібліотеки для юнацтва. Марина Остапович, завідувачка відділу інформаційних технологій та електронних ресурсів, і Еліна Марченкова, завідувачка відділу комплектування та збереження книжкового фонду. Пані, моє вітання на нашій студії. Тож, Світлано, ви починаєте. Як цього року Харківська обласна бібліотека для юнацтва святкувала своє професійне свято, і що відбулось, і що чекає на нас усіх? С удовольствием отвечу на этот вопрос, потому что в последнее время каждая библиотека, уважающая себя библиотека, считает делом чести подготовить к своему профессиональному празднику нечто. Это могут быть флешмобы, могут быть какие-то акции, премьеры. Но и мы в этом году тоже постарались. Вы знаете, ну, наряду с виртуальными экскурсиями, путешествиями, но ну, об этом я тоже одно слово буквально скажу, у нас прекрасные выездные экскурсии для студенческой молодежи. То есть мы едем в технику, мы едем в колледжи и рассказываем о самых необычных точках мира, о необычных библиотеках. Совершенно потрясающий осенний тют релакс книги. Я не буду рассказывать, что это за книги. Заходите на наш сайт и смотрите, это уже реклама. Вот. Затем у нас была совершенно замечательная экскурсия для студентов наших профильных э, училищ культуры и колледжей культуры. Приходили первокурсники, и вы знаете, вот когда мы проводим экскурсию по библиотеке, ведь они только пришли, только стараются познакомиться с профессией. Бывают очень удивлены тем, что современная библиотека это не информационный центр только, а это центр общения, это центр творчества, центр, где можно реализовать себя как личность. И это очень приятно видеть в глазах будущих коллег удивление и некое даже восхищение, я бы сказала. Вот. Помимо экскурсий у нас <coughs> совершенно потрясающая была встреча, с ребятами, которые пришли и хотели узнать, что вот в жизни библиотеки сейчас проходит. Это буквально вот несколько человек пришли, и услышали о том, что скоро Всеукраинский день библиотек. Даже спросили, может быть, вам нужна какая-то помощь в подготовке. Вы знаете, мы сказали, у нас в ближайшее время проходит замечательный конкурс «Осенний калейдоскоп». И это не просто конкурс, это игровая программа, которая заключалась потом игротекой. Наша замечательная психолог проводила этот праздник для детей от 8 до 15 лет. Вы знаете, совершенно чудесное получилось мероприятие. Три часа дети не хотели уходить. Изначально это был конкурс арт-подиум. То есть это, во-первых, из подручных материалов нужно было сделать какой-то необычный костюм, имеющий какое-то отношение к осени. И когда наша психолог сказала, ну сегодня у нас будут и бархат, и шелка, и кружева, и дорогой атлас, а из сумки достала газеты, туалетную бумагу, одноразовые пеленки. Дети были в шоке. Но когда им рассказали, что из всего этого можно сделать шедевры, вы себе не представляете, как креатив, что называется, выплеснулся у детворы. Они такие вещи делали, и не просто дети, там была еще команда родителей. То есть у нас туда пришли, можно сказать, семьями. И мамы тоже делали костюмы, тоже творили. Потом мы оценивали, чей костюм был лучше. Ну, конечно, победила дружба плюс дети пели, танцевали. И что мне было очень приятно, вышла девочка-балерина, она открывала как бы наше мероприятие, ей всего 9 лет, и она нам так вот низко в пол поклонилась, ну, и сказала, спасибо областной библиотеке для юношества <свят> за то, что вы проводите такие конкурсы. Это было сказано от души, нам было тоже очень приятно. Вот. Ну, конечно, маленькие сюрпризы мы им приготовили, там какие-то сувенирчики, какие-то маленькие подарочки. Потому что дети за без подарков, они призы, конечно, так? дети без подарков такого не бывает. То есть осталось прекрасное впечатление. Я вот хочу как бы к зрителям обратиться, что если вы видите рекламу в нашей библиотеке, что проводится конкурс, игровая программа, приходите, приводите детей, потому что здесь мы их учим общаться. Здесь мы их учим какой-то коммуникации и креативные какие-то порывы свои реализовать. Потому что, скажем, не каждый рискнет поехать на фестиваль. Если он умеет чуть-чуть петь, он не всегда поедет на фестиваль или на какой-то серьезный конкурс. А мы становимся площадкой, на которой можно ну, попробовать себя. Получится хорошо, не получится, тебя никто в библиотеке не осудит. Так что вот мы себя еще позиционируем как место, где можно реализовывать свой талант, как площадку для творчества. Вот. Ну, а, конечно же, главным козырем, главным хитом, который мы представляли нашим зрителям, об этом это было открытие стенда «Вильна книга». О нем расскажет автор и вдохновитель этого проекта Марина. Прекрасно, Спасибо. Марина, будь ласка. Эм... Ну, начнем как бы с самого начала. В принципе, сотрудничество с караваном у нас началось с, с проведения совместного дня молодежи. После этого мы провели еще несколько как бы, таких массовых мероприятий. Вот. И как бы, появилась такая идея о создании какого-то долгосрочного проекта. Вот, ну, в принципе, изначально представители каравана были заинтересованы в том, чтобы создать какую-то зону отдыха для посетителей. Вот, ну, а мы как представители библиотеки, конечно, хотели пропагандировать чтение и книгу и, ну, в общем, все наши, как бы, скажем так, услуги. Вот, ну. Решили как бы совместить приятное с полезным, в общем, найти какую-то точку соприкосновения и открыть такую, скажем так, и зону э, интеллектуального отдыха, и заодно как бы стенд э, бесплатного книгообмена. Вот. Эм, стенд э, очень удобно э, расположен, э, ну как, то есть мы сначала обсудили все детали, после чего начали уже думать, как это будет уже реализовываться. Вот. Опять же повторюсь, стенд очень удобно расположен, он находится рядом с океанариумом. Это как раз такая зона, где люди очень часто назначают друг другу встречи, отдыхают, ну, вплоть до того, что просто наслаждаются аквариумными рыбками. Поэтому там очень удобное такое место. Сразу справа вот, сделали такие стеллажи, вот, повесили вывеску, в общем, и Хэ -хэ. А мягкие Вперед. диваны, а мягкие Да, диваны Кстати, мебельщики стоят, да, дали нам такие диванчики, кресла. В общем, у нас теперь такой там уютный уголок. Вот. Повесили лампу, чтобы хорошо было видно. А теперь, получается, любой желающий может помимо того, что прийти, обменять свою книгу на любую другую. Он еще может там скоротать время, пока кого-то ожидают, например, либо просто прийти и. В свое удовольствие просто посидеть почитать. А где брали ось книги для этого стенда? Это с библиотечных фондов, так, чи просто харьковьяне приносили? как це видалось? Ну пользуясь момента. И отвечаю на ваш вопрос, как бы это хочу сказать, я выразил благодарность нашим друзьям, читателям, жителям Салтовского жилого массива, московского района, которые несут свои домашние библиотеки к нам. За многие годы дружбы наши студенты, которые закончили учебу, приносят свои учебники, выполняют наши фонды. И вот э, те книги, которые нужны, и мы взяли в свой фонд, мы их оформили. А все остальные книги, э, которые мы посчитали, что возможно найдут отклик у других читателей, так сказать, книга читатель читателю, мы посчитали возможным отдать для оформления этого стенда «Вильна книга». Что сейчас э, читает молодь? Чем цекавится? Ну, вы знаете, да, сейчас молодежь разнообразные интересы, и э, они читают, читают сейчас молодежь в основном, конечно, литературу современных украинских авторов. И мы руководство чтение, осуществляя руководство чтением, помогаем им в этом. Поэтому мы стараемся купить в этом году. Нам э, при поддержке департамента культуры нам выделили деньги на приобретение литературы, и мы э, смогли э, отнеслись с вниманием каждой книге каждому автору и э, купили только те книги, которые востребованы сейчас на рынке и интересуют, э, которые интересуют молодежь. Это современные авторы. Это Андрей Курков, это Андрей Кокотюха. Э, э, Мария Матиос, Оксана Забушка. Ну, в общем, это все авторы, которые сейчас топовые, которые сейчас на слуху у всех. То есть это и это молодежи востребовано. А стосовно классичных авторов классики? Э. Обязательно. Комплиц? Классика никуда не ушла. Классика интересуется вплоть до того, что Ромео и Джульетта очень востребованы, потому что им это интересно. Так как это вышли сейчас мюзи... мюзиклы и так далее, и э, молодежи э, это интересно. Это Эрих Мария Ремарк всегда актуально. Э -э ну, я принесла, например, Достоевского, вот книгу, которую я, ну, последнюю прочитала «Идиот». и ее на стенде бесплатно. Вот взяли, обменяли в первый же день. Очень, кстати, действует, если люди оставляют какие-то свои отзывы. То есть это как бы, ну, по желанию, это не обязательное правило, да, допустим, там. Но по желанию мы говорим людям о том, что если вы хотите, все-таки оставляйте короткие отзывы на стикерах, на клейте на книгу, и тогда как бы, ну, другому читателю все равно как бы будет интересно, может, знаете, какие-то цепляющие фразы там или ну вот что-то такое, как бы подстегнуть человека, прочитать именно эту книгу. Чуть, чем, поэтому, чем поэтому... так? Самый да, да, однозначно. однозначно. И поэтому, ну, как бы классика, она, ну, она всегда будет популярна, однозначно. А по поводу еще приоритетов читательских, у нас есть такая интересная вещь. Летом э, девочки из наших отделов обслуживания ездят в летние лагеря и работают с молодежью непосредственно там. И обязательно спрашивают, какая же ваша книга любимая. Так вы знаете, вот я сегодня буквально спросила, они мне говорят, просто потрясающе, большинство говорит о том, что Робинзон Крузо, то есть это тоже классика, но она у них топовая А чему? А чему вот так? сама не знаю почему, для самой очень это было удивительно Казалось бы, может это потому что программная, да нет, не программная то есть вот Робинзон Круза это хит, скажем так, школьников в летнее время. а еще, безусловно, вот я совсем недавно буквально проходила у нас по абонементу, Кинга спрашивают. И я спрашиваю, девочки, действительно часто говорят, да, Кинг – это тоже такой топовый автор. Ну вот фэнтези, конечно же, читает молодежь, ну куда же без этого. То есть обязательно, литературу спрашивают абсолютно разнообразную. И мы раньше почему-то, ну как бы я раньше считала, что молодежь стала меньше читать, ну может в какой-то степени стала она меньше читать, но интересы ее настолько разнообразны, той молодежи, которая приходит, что хочется просто поаплодировать, что спасибо, что вы есть, что вы читаете. Марина, можливо, тоді таке питання до вас. Ось ми говоримо про те, що чи з'являється динаміка, чи не з'являється читання серед молоді. Знову ж таки, ми не можемо не говорити зараз про аудіокниги, про електронні книги. А, чи витримає дійсно конкуренцію друковане видання? Ну, знаєте, как бы, мені ну, на яких би носителях не була б бы книжна продукція, все одно э, книга є книга. То есть и, знаете, как говорят, даже запах книги, он вообще ни с чем не сравним. А так. вот, а когда ты еще и держишь ее в руках, нет, ну как бы честно, то есть, ну книга это как вечная классика, она всегда будет с нами и всегда будет оставаться. И э, хочу вам еще сказать, опять же, возвращаясь к нашему стенду, вот, э, что самое замечательное, что, знаете, люди, когда видят, что действительно что-то вот, ну как работает. Э, у них наоборот появляется желание, когда, знаете, какой-то даже вот ажиотаж такой. Да, вот там, да, я обязательно тоже принесу книгу, а что можно нести там? А вы расскажите, а может быть эти произведения, а может быть эти. Мы говорим, ну приносите то, что вы считаете интересным, действительно. То, что вы можете другому человеку посоветовать прочитать. То есть, ну, как бы, вот то, что вам интересно, то вы и принесите. Вот, поэтому... Вот вы, ну, опять же, возвращаясь к книге, в любом случае люди приходят, люди читают и будут читать. А вот и в морских Это книге... наша задача да. популяризировать прежде всего книгу, и пока мы есть, мы будем ее популяризировать среди своих читателей, потому что книга, ну, это какое-то особенное. Мне кажется, вам вдаётся, ну на вашу думку, популяризовать так заохочувати молодь, ну тем паче зараз ну, акцент на молодь тяготится, так уж в главной библиотеке для Я считаю, что мы на 100% справляемся с, с этой задачей, потому что все наши мероприятия всегда заканчиваются обязательно популяризацией книги, книжными выставками, и вы знаете, молодежь берется интересуется, читается, читает, и все наши выставки, которые стоят в библиотеке, они очень востребованы. Ну саме про ось ваша бібліотека, вона дійсно вже давно вийшла за рамки загально прийняті угу. та стереотипні так. ставлення до просто, що бібліотека це просто бібліотека. А, Светлана, хочу вас запитать, что у нас на так много часов остается, что проекте в ближайшем случае. Возможно, какие-то зарано говорити про це? Ну, про, про новогодние проекты говорить еще рановато, но я пользуюсь случаем, хочу сегодня пригласить к нам на просто удивительное мероприятие. Будет у нас в гостях центр песочной анимации. Это в рамках нашей творческой мастерской. Приглашают очень известную студию ArtU. И лучшие тренера придут. Во-первых, они покажут, расскажут, а потом проведут абсолютно бесплатный мастер-класс. Поэтому сегодня, если кто-то хочет, в пол областная библиотека для юношества и центр песочного искусства ждут вас на бесплатные мастер-классы, совершенно уникальную лекцию, рассказ об этом изумительном искусстве. Это вот то, что сегодня. 15 октября мы ждем всех на заседании молодежного клуба. Это наше постоянно действующее объединение и тема будет творить добро то есть мы пригласим волонтерские организации и они расскажут о том ну может быть не расскажут а даже на своем собственном опыте со своим собственным опытом поделятся как нужно работать с детьми с животными может быть с людьми пожилого возраста как можно сделать добро другому человеку то есть это тоже вот такая чудесная тема это я приглашаю плюс у нас в ноябре месяце хочу похвастаться начинается новый совместный проект с центром Юнпресс, которые приехали из Горловки, это школа юного журналиста и создание медиапространства для молодежи. Мы будем площадкой выступать для этого проекта. И если кто-то из детей, из молодых людей хочет стать юным журналистом, если он хочет получить большой опыт общения с известными журналистами, то есть это будут и преподаватели очень серьезные, не только из Харькова. Мы приглашаем к нам, то есть, расширяем и еще больше делаем наше пространство интересным и многомерным для всех, кто приходит или просто даже интересуется культура во всех абсолютно ее проявлениях. В ну, а к Новому году будут свои собственные сюрпризы, мы надеемся еще увидеться с вами. <свят> ну, звичайно. <свят> Я дякую вам, что вы сегодня завитали до нашей студии. И на останок, буквально по э, два слова от каждой из вас, ваша думка, ваше, возможно, побажання тим батькам, ось, так, адже все начинается за ухочу... заохочування ухоч... за до читания, начинается с батьков и с виховання. Звернание до батьки. Ну, мне хотелось бы даже не столько, может быть, даже обратиться к родителям, сколько обратиться к детям, потому что э, чаще мы все-таки общаемся с детьми, э, и мне кажется, если они сами будут видеть э, что-то вот э, в нас, знаете, вот как бы что-то современное, что-то интересное и так далее, мы в любом случае будем получать какой-то отклик, э, э, и как бы если ребенок хочет. Он, его никто, как бы, ну, как сказать, не, ну, не заставит поступать как-то вот иначе. Поэтому мы в любом случае делаем все от нас зависящее, все возможное. У нас, как бы, как Светлана уже сказала, можно петь, танцевать, песочная анимация, то есть все, что угодно. Поэтому любой ребенок на свой вкус, на какие-то свои предпочтения найдет, чем у нас заняться. То есть мы развлекаем по полной программе. Вот. Ну и, естественно, уже заканчивая, хочу сказать, что мы всех обязательно ждем возле стенда Вильна книга с бесплатным книгообменом. Ждем вас с книгами. В общем, ну, все, ждем. Я хочу дополнить немножко Марину. Я обращаюсь не только к детям, но приходите вместе с родителями, вместе с друзьями. И дети, и родители все найдут для себя зону комфорта, где можно заняться любимым делом. От занятия за ноутбуком до каких-то развлекательных программ. У нас есть специальные комнаты, арт-хаус, есть все возможные игровые программы. Так что приходите, занимайтесь. Светлана, а и вы на с... завершение. А я скажу месседжам, читайте, формат не имеет значения. Это в любом случае вам нужно. Дякую, ось на такій ноті. Ми завершимо сьогодні на сьогодні. Наше спілкування. Дякую, вам, що завітали до студії. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостями були Світлана Бацамут, завідувачка відділу маркетингу Харківської обласної бібліотеки для юнацтва. Марина Остапович, завідувачка відділу інформаційних технологій та електронних ресурсів, Еліна Марченкова, завідувачка відділу комплектування та збереження книжкового фонду. наша вам. Наш ефір триває, і ми повернемось до студії за деякий час.